Я расскажу тебе об этом. Приболел, правда, малек. Мысли о школе меня согревают, как солнце летом. Так вот куплеты об этом. Я скучаю. Знаешь, у каждого рэпера на своем диске есть истории о крутости, трудностях и риски. Но нагана не каждый, и каждый это понял. Поэтому ловите гонево про мою школу в городе Ростове, в рабочем городке, где черт хуй проедет на асфальтовом катке, где ребята труд за труд, на стадионе труд. И если чё спизнул не то, легко станешь труп. Ты крут, но тут держи метлу во рту. Это Южная Россия, город Ростов-на-Дону. Все это началось в 87-м году. Мне 7 лет, 1 класс, с дедом на рюкзаке, пальто при берете. Если честно, дети, мне хотелось умереть. И такой портретик, я стою на начищенном паркете, книжки в рюкзаке, сменная в пакете. Первый день старшеклассники мне дали бубен, но я не стал дуть грубый, как Андрюша Губин. Сказал мне дедуля, трусость людей губит. Главное стоять на своем, внук, и берегов не путать. Помню, как учительница сказала мне: ну вряд ли что-то тебя сделает умней. Я пихнул в обратку ей немного грубо: как станешь тут умнее, если учительница тупая дура? Педагог английского языка все время чесался в жопе, а потом отличников гладил по головке. Слава богу, я был далек от дел его заду. Учился на двойке, сидел я на последнем ряду. Зауч Валентина Семеновна нас физики учила. У нее усы были как у мужчины. Дальше учиться не имело никакого смысла после того, как я ей посоветовал по-быстрому побриться. Учительница биологии Елена Владимировна была мила и лично мне импонировала, но поднапряглась и забычила, когда я попросил конкретики насчет пестика и печеньки. Мой друг Толя остроумно блеснул, исполнив свой пахучий стул на учительский стул. На педсовет Толин папа не пришел, получил аванс, забухал он с корешом. Учитель физкультуры был из отставных вояк. В 7 классе он нас сильно поднапряг, обзывал доходягами нас, здоровых ребят, используя в речи все слова подряд. Мы объяснили дяде в общих чертах, что кирпич имеет свойство проламывать чердак. Время сейчас неспокойное, да и в стране бардак, и можно невзначай попасть под лютый сквозняк. Помню танцы в актовом зале, как я, набухавшись, потерял сознание. Меня оттащили к завучу в кабинет. Я, очнувшись, выдал обед с ужином на паркет. Первый раз курнул в 8 классе бошку, купленную на рынке Уазеров за 20. Лишь под ганджубасом я отдуплил более-менее принцип элементов таблицы Менделеева. В 9 классе сказал мне зауч: Вася, парень ты хороший, но мы будем прощаться. Иди учиться в колледж или ПТУ. ПТУ? Да ну его в пизду. Просил о шансе, мол, все будет по уму. Зауч мне поверила, не думала, что обману. Мы к тому времени сколотили толпу. Качество Хенкель, портвейн, курили траву. Батя мне кричал: я тебе голову оторву. Мне тогда оторвал голову первый вук. Я влюбился в Вику Балакнину. Как-то меня попросили с родителями явиться. Обязательно детскую комнату милиции. Мне говорили все: Вася, ты кончишь плохо. Но мне на эти монологи было похуй. Камешком под горочку по наклонной особо не развернешься, когда приколы по талонам. Убивали время в школьной столовой. Для нас эталоном был крестный папа с Капона. Одни лопали доны, да и жизнью были довольны, а мы курили втихаря нашу марку в подворотне. Ах, школа, школа, потолок, кока-кола. Толпа на толпу, честь района. У кого-то все сложилось по-доброму ровно, а кто-то в робе до сих пор так и не видел моря. Я с теплом вспоминаю те школьные годы. Надеюсь, никого там не заебует икота. Надеюсь, и обо мне там вспомнит кто-то после этого хип-хопа. Школа, школа, я скучаю, отвечаю, отвечаю. Каждый год я отмечаю 1 сентября. Школа, школа, я скучаю, отвечаю, отвечаю. Каждый год я отмечаю 1 сентября. Школа, школа, я скучаю, отвечаю, отвечаю. Каждый год я отмечаю 1 сентября. Школа, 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 школа. Я скучаю, отвечаю,